Рыбалка сегодня удалась. Вот она. Пакет штук 13. И вот это крупняк. Сижу тут по Жиловой. Ну еще минут 10 посижу. Если не будет, значит сворачиваюсь. Клев закончился, можно так сказать. Сейчас или прикормить надо, или завязывать. Всех поймал на чертика. На балансир немножко растравлю ее и начинаю на черта ловить. Сейчас еще попробую. На балансир. Вот он. Ядляный ваш, 14-й. 14-й. Похоже, тут завязывать пора. Если берет, глупо уходить, как говорится. Надо прикормить. У меня тут прикормка есть. Которая развела, она уже кончилась у меня. Вот взрослый. Просто кошки брошу здесь. И эту тоже. Что-то смотрю. Странная прикормка. Земли, похоже, до хрена положено прикормку. Одна земля. Ладно, я смешал тут две сети. Сога взял. Сага, соль. Ну, сейчас еще немножко посижу. Вот сейчас смучу, как говорится. Замучу прикормкой. Похоже, прикормки одна грязь. На эту я на мормышку только с опарышем одного окунька поймал. Пока одного. Сейчас замучу, как говорится, муть создам. Рыбалка удалась. Вот глубина всего вот такая. 30 сантиметров от берега. Сижу. Ладно. Наверное, 14 штук мне хватит. На уху мне хватит. Еще разочек. И заканчиваю. Время уже 11, наверное, уже. Утренний клев закончился. Будет вечерний еще клев, но уже не стоит. На уху у меня есть.
Сейчас приду, буду уху варить. Ушицу, как говорится, забацаю. Ух ты! Прикормил, что-то замутил, так подошел, похоже. Вот он. Ну. Чё ж так? Похоже, подошел на прикормку снова. Ух ты, какая муть-то тут. Сегодня прохладновато. Ладно. На эту. На опарыш. Что-то белой рыбки сегодня нету. Пока нету. Чебачка нету. Ну, глубина-то всего на мели сижу. Убрать это оно мешает. То мешает. Идем тряпать туда. Размешать надо. Прикормку, чтобы отпустилась. Еще 5 минут и погуляем, как говорится, и домой пойдем. О, да. Кто-то подошел сразу. Замутил, видать, сразу. Интересно, кто это, чебачок или чебак или окунь? Кто это? Ух ты! Окунек. 15-й. 15-й. Ну, сегодня будет уха классная. Сегодня будет классная ушица. Попробовать здесь замутить. Для разнообразия чебачка.
Ебать-то он горчит. Сопунь-то, уха-то классная. Ладно. 15 штучек мне хватит. Заканчиваю.